Всі ці красиві і смачні овочі вирощені методом органічного землеробства із застосуванням технологій, доступних кожному городнику. Своїми виробничими секретами сьогодні знову діляться вже відомі нашим телеглядачам городники Олександр Сущенко і Євген Тивосов. Нагадаємо, сезон робіт у них починається в січні. Саме в перший зимовий місяць овочівники висівають редиску, яка дуже швидко сходить. Для цього є всі умови. У сучасній теплиці капельні з підігрівання ґрунту, можливість провітрювання приміщення і найголовніше поживна земляна суміш. количество органики, вот которое мы вносим на поверхность, то есть это и солома, и помет куриный, то есть разнообразная органика, вот ее все перерабатывают именно наши вот труженики. Это местная популяция дождевых червей, вот мы все знают, наверное, они, то есть они рыхлят ходы, они полностью перерабатывают органику, то есть их даже вот в книгах сравнивают это как подземная корова. То есть настолько вот активный биологический процесс может в почве быть запущен. Один червяк пропускает за сутки столько же, сколько он весит. То есть он один грамм. И Мы, конечно, очень заинтересованы, чтобы этих тружеников у нас было очень много. Мы делаем различные настои на крапиве, привлекаем их. И как бы влага, и вот сама органика, пища как бы, их привлекает, они сползаются со всего тут района. И до вас. Ну да, да. И начинают активно работать. Не дивно, что урожай ридиски, городники отримують ранний. Продукция очень смачна, аже выращена без использования химичных добрив. Это урожай первый в этой теплице. Посеяли мы 22 э, января. Правда, поливали позже, были 20-градусные морозы. это вот они прошли за 4 дня. И мы полили ее где-то 27-28 января. 10-го уже пошли первые всходы, февраля. И сейчас мы видим, что мы уже 10 дней собираем как бы урожай. Сейчас самое можно сказать для нас. Выгодное время, выгодные цены. Сейчас давайте скажем, колы. люди же не знают да, за разъяки да, час. Совершенно верно, да. Сегодня 30 Марта. То есть это время предпаски, когда зелень, редиска, она очень хороший спрос имеет. Она крупная и не задерживается в своем росте. То есть вот мы ее можем собирать каждый день. И Не пуста, в среду не пуста. Абсолютно не пуста, да. Можно потом взять ножик и развязать. На звільнену від ридицькі площу господарі висаджують вже підготовлену розсаду томатів та огірків. Цікаво, що огірки, і томати вирощують так званим шпалерним методом. Небольшого количество огурців завжди садимо. Стараемся пораньше, як виходить, звісно. То есть в этом году видим, что вот на этой технологии органической огурцы очень хорошо себя чувствуют. То есть у них прекрасная завязываемость, то есть прекрасный рост, прекрасный вкус. То есть вот огурцы, которые выращены абсолютно без минеральных удобрений, без химических обработок. То есть это хороший продукт. Вы сказали, что треба что-то тут Теж робити, обривати, пассинкувати. Я ніколи не чула, что гирки треба пассинкувати. Ну как, надо ж тоже за всем следить. Да, да у него есть боковые пасынки, бывают. То есть можно оставлять там один-два ствола. но это уже профессионалы сами знают, как это делать. То есть мы стараемся тянуть их в один ствол, чтобы оно как бы... При данной посадке оно будет очень сильно загущаться, если мы будем оставлять много пасынков. Они профессионалы. Наша программа разрахована на всех. На всех, да. Ну, они профессионалы должны учиться становиться профессионалами. Сейчас такое время, что надо на небольшой площади, чтобы хорошо выращивать, нужно быть профессионалом своего рода, конечно. Воротники застосовывают такую современную технологию выращивания овощей у открытом грунте, под плівкою. но этот метод відрізняється от традиционного. Мы садили кабачки, можно посмотреть, и кукурузу, и капусту. Это для себя, там пару рядков. И также для себя человек может посадить сейчас рассады, там баштан, там все что угодно. Месячная рассада была высажена 20 марта, и вот сейчас уже чуть больше месяца, да, и мы думаем, что через недельки две, то есть они уже Пойдут так, массово. Вот сейчас мы можем показать, что вяжет. Э, уже начинает вязать, вязать маленький кабачок. Я сейчас немножко приоткрою. Боже, клю... люди еще не посадили взяли в землю. Ну, вот. это вот эта пленочная технология, она позволяет. Вот мы видим, что здесь уже формируются вот кабачочки. А что у вас там за зелень что под пливку? А зелень это вот этот сорняк, о котором мы говорим, что он начинает обильно, обильно расти, потому что солнце греет очень пленку. Но пленка не дает ему возможности дальше. И когда солнце будет сильно, он просто будет гаситься под этой И сапаты не требуют. И сапат не требуют. По полив божень. автоматически. Просто ходишь и в радость себе собираешь урожай. Ой. Треба брать из вас приклад. Да, вот по этой же технологии, что мы демонстрировали, технологии термос, можно выращивать и другие культуры. В частности, мы 20 марта посадили под дуги такие капусту тоже рассадой. И вот сейчас, в принципе, думаем, что через недельки-полторы можно кушать капусту. Покажите. Ну, не верится. Ну, просто не верится. И вот сегодня уже конец мая. То есть получается, плодоношение пошло где-то в 20-х числах. В 20-х числах. И мы сняли, конечно, пленку, потому что кусты стали уже сильно разрастаться. И пошло такое обильное плодоношение. Единственный нюанс, который у нас возник вот в этой работе, что еще было холодно, и пчелы не летали. И Нужно было опылять, то есть растения мужские Что цепи. вы скажете, а я, я им я Ну Ну, вот Сейчас мы это продемонстрируем как на камеру То есть вот нужно... все требуются, были под Цветки, которые раскрываются, их э, желательно опылять сейчас И те, мы... мы... что просто без пливки растут на улице, нужно опылять? Ну если ранние сроки, то есть посадки Вот как мы уже в начале апреля, то есть там конечно, когда оно уже вот Было холодно в те майские, где-то первая декада мая Вторая. То есть еще было холодно и надо было, конечно, опылять. Далее. Вот тычинка, вот пестик женский. И вот опыляем вот так. Просто пыльцу переносим на пестика на тычинку. Треба перенести пыльцу. Так. На кабачки приедем, приедем. Когда это будет, вы скажете, через сколько? Ну, мы думаем, что через неделю-полторы вот они уже пойдут первые. Что, а... в конце травня? Ну, в середине, в середине травня сейчас у нас. Ну да, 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 где-то в 20-х числах, я думаю, что они пойдут так уже. Ну я не знаю. Цель це. Я не знаю. Я, як мають бути люди вам вдячні за те, що ви відкриваєте свої секрети широкому загалу? Овочі Олександр та Женя використовують для власних потреб на радість батькам, які мають змогу споживати таку необхідну літнім людям продукцію набагато раніше, ніж інші. І навіть запаси на зиму роблять завчасно. Один рецепт мати Олександра Александра аджика. Очень аджика, хороша. Берем 10 літрів томатного соку. 10 літрів томатного соку, його, 40 минут. Пока это все у нас кипит, мы готовим туда моркови. 6 морковин таких подходящих, вот таких вот 6 морковин, можно и побольше. Луку, 7 хороших головок таких вот. И яблок 8 штук. Тоже таких вот, побольше вот таких вот 8 штук. Это все мы прокручиваем на мясорубке. 40 минут прокипело мы туда докладываем вот это вот, что мы прокрутили через мясорубку. Морковь, лук и яблоко. Яблок 8 штук. Но можно вместо яблока, можно сливу, можно айву. И еще кипятим 20 минут. После этого берем, значит, 6 головок хороших чеснока, петрушку, вот, э, сельдерей, Зеленый только у меня такой укроп. Берем зеленый укроп. И это все пропускаем через мясорубку. Любисток можно прокрутить немного. И все докладываем. Чеснок. И все... Чеснок отдельно, трава отдельно, глубокая большая тарелка травы. Это все мы докладываем в предыдущее и еще кипятим 10-15 минут. Также через мясорубку мы прокручиваем горький перец. Кто хочет, чтобы было горько, там, ну, остро, значит, прокручивает больше. 18-25 штук его прокручивает горький перец. Сахару 6 ложек столовых, а соли 7 столовых ложек. И все кипятим 10 минут. Когда все прокипятилось, берем стерилизованные банки, пол 700-граммовый, потому что это такой, как приправа, в больших банках он не идет. И также его разливаем горячим, кипящим, и закручиваем, закручиваем его лакированными, прокипяченными крышками, и также ставим вниз горлышком, укрываем все, и он стоит до остывания. Для тих, хто не встиг записати, нагадуємо: для джики потрібно 10 літрів томатного соку, який кип'ятити 40 хвилин. Допоки сік кипить, приготувати 6 морквин, 7 сибулин, 8 яблук або айви, можна також замінити їх сливами, прокрутити через м'ясорубку і додати. Кип'ятити ще 20 хвилин. Поки кипить ця суміш, приготувати 6 голівок часника, перекрученого через м'ясорубку. І також зелень, петрушку, селеру, кріп можна додати любисток. Трави тримати окремо від часника, додати до суміші, кип'ятити ще 10-15 хвилин, приготувати гіркий перець за смаком від 10 до 25 перчин, 6 столових ложок цукру, 7 столових ложок солі і прокип'ятити нарешті ще 10 хвилин. Закрутити в стерилізовані банки. Перекинуть, закутати і охолодити. Смачного!